Велика біда простих людей без надії на допомогу. Їхніми стражданнями грають у футбол в кабінетах бюрократів, а вони наполегливо ходять по інстанціях. Лише за день Олена витривало набирає телефонні номери з нового на цей день списку і просить, просить, просить за ту хатину, що колись відбудував її дід власними руками, вимішуючи глину для саманного будиночка по вулиці Воронезькій, що у Слов'янську. Тоді покоління, відбудувавших країну після другої світової. Було упевнене, що їх діти такого не бачитимуть, а онуки ніколи не будуть сивіти за бабуню, яка у день обстрілу у 2014 році просто дивом не опинилася на улюбленому дивані. Скажіть, якого числа попадання відбувалося?» июля. 5 іюля. 5 іюля. Вперед, вперед. Да, в первій да, що ми обрадувалися уже, що наконець ми можемо вернутися домой. Що наконець повилазять наші родні з погребу ви будуть жити нормально? И в этот да я работаю в Светогорске, нам госпиталь предоставил жилье на это время. И даже я туда мать свою забрала. Если бы я мать не забрала, там стена вывалилась на ее диван, ее бы, конечно, не этот самый. Нас здесь не было. Это хорошо, что нас здесь не было. Но в первый день мира разбомбить раз этот самый весь дом и никакой помощи. Хочется свое, хочется восстановить, то ли его завалить, то ли может как-то восстановить или завалить, или жилье, чтобы нам дали. Ну, я не знаю, обращаемся к вам с надеждой, что действительно нас увидят, услышат. Вщент до фундаменту будинок и життя разлетелось уламками снарядов и у соседей Олены, родины Жищенко. 5 июля, сказали, очевидцы были с 5 до 7 вечера, был обстрел, 17. Я не думаю, что это было настолько длительно. Это было там каких-то час-полчаса, и все было разбито, потому что попаданий очень много. Сколько попаданий в дом? 13 снарядов было. Сказали, когда пришли, видели просто картину ужасающую. Получается. Да, мама с папой увидели это все 6 числа. Меня они с собой не взяли, когда поехали на велосипедах. Я только это все увидела 8 числа. Это было очень страшно. Это... На, на тот момент, когда первый раз это все видишь, даже что-то не пришло в голову сфотографировать на мобильный телефон. Мы уже фотографировали позже, когда уже даже начали убирать вот эти все завалы. А в первый момент это был такой шок ужасающий после вот этих неопределенных звонков соседей, что приходите, пристройка, пристройка, оказалось только одна пристройка, одна стена целая, всего остального просто нет. Мы ехали, что-то была такая вот надежда, что ну пусть пристройка разбита, ну пусть хоть какая-то одна стена, но все остальное целое. На самом деле не сталось нічого з однієї вцілілої стіни літньої кухні. Родина примудрилася за чотири місяці відбудувати невеличке приміщення, провести газ та електрику. Родина влізла в шалені борги заради більш-менш людських умов на зимовий період. Тепер на дев'яти квадратних метрах крутяться три дорослі людини. І відчайдушно мріють, що фундамент колись такого красивого будинку отримає друге життя, і на їх біду звернуть увагу. Надіялись на допомогу, на чулібуть, -то, тому що все инстанции входящие, все говорят, если бы у вас было что-то начато, какие-то стройматериалы, мы бы дальше продолжали. А с чего его начинать, если надо хотя бы сделать то, в чем можно было перезимовать? Туда тоже ушло много сил и много средств и всего, все остатки кирпича, которые были из дома. Все они пошли на стены для того, чтобы сложить этот домик. На жаль, поки реальну допомогу родина отримувала лише від звичайних людей небайдужої жінки з Маріуполя, яка відгукнулась на прохання про допомогу у інтернеті. Мешканки Слов'янська, з якою раніше родина ніколи не була знайома, колективу хіміко-механічного технікуму, де навчалась Тетяна, та колективів з роботи батьків від держави допомоги, так і не дочекались. В інстанціях нічого не говорять. Говорять, що коли ви хоча б виганять коробку, коли ви почнете якісь… строительные работы, только в том случае мы поможем вам то ли кирпичом, то ли шифером, то есть если у вас не хватит, допустим, цемента, мы вам это все привезем. Так больше никто ничего не говорит, только посылают с одного кабинета в другой. В каких и... каких инстанциях уже были? В Горисполкоме были на первом этаже, в Горисполкоме на третьем этаже были, в пенсионном фонде на четвертом этаже были, в благотворительных фондах «Дорога жизни», в это, Виктора Смирнова были обращались ну, даже Куда же только? Дело, Они же до сих пор не приняли никакой-то официальной бумаги, которую можно было предоставить, что у нас полностью разрушено все было домостроение и надворные постройки. Всем выдают проект акта. Это просто какая-то чистая копия и что из этой копии нет никакого результата. Она просто написана бумага от руки на каком-то придуманном бланке, она официально ничем не утверждена. Все говорят, что нет ссылки, Верховная Рада не приняла закон, еще кто-то не принял закон, не подписал. Хотя за этой копией мы тоже бегали месяца два, чтобы хотя бы взять хоть какую-то подтверждающую бумагу для Горгаза, для Горводоканала, что действительно у нас разрушено. Потому что надо было привозить этих всех представителей сюда и доказывать, что вот у нас нет воды, нет газа, нет света, нет ничего. Влада пояснює ситуацию наступным чином. Краина не до войны. Механізмів оформлення паперів жодних постанов чи законів країна не мала. Процес розробки таких законодавчих норм тривалий, але можливий наголошує секретар міськради Слов'янська. Зараз закон вже був прийнятий, По от багато питань нога вопросав по арінді землі. По, е коммунальной собственности. Люди, то есть был период проведения АТО, в том числе на территории нашей военной действия, оккупация, а потом были вынуждены платить аренду за, за неиспользование. То есть, сейчас как бы закон, закон новый, он регулирует это и освобождает вот от этой уплаты. Вот, то есть уже начался, начался процесс новых законодательных актов, в которых как раз и предусмотрена эта ситуация. Я вам хочу даже забегая больше. Вот есть закон, который облагает благотворительностью благотворителей ну, ставкой ну, налога на доходы, то есть ты оказываешь благотворительность больше там 1700 гривен и свыше этой суммы вынужден заплатить еще 15 вот. Понятно, что это как бы ну вообще нелогично, нелогично в этой ситуации оказывать помощь и платить этот налог. Поэтому тоже такой законопроект готовится и он будет принят. Но я еще раз подчеркиваю, что все консультации, которые сейчас ведутся и даются ответы, они на базе той законодательной, законодательной базы, которая существовала. А, а вот эта ситуация, она потребовала новой и процесс этот пошел, и я думаю, почему я говорю, что 2015 год, он как раз даст нас возможность и в законодательном плане разрешить эту проблему, ну и в материально-хозяйственном. То есть я, я, думаю, мы в следующем году, ну еще раз, у меня твердая надежда и уверенность даже в том, что мы выйдем на ликвидацию всех последствий, вот, к сожалению, той трагедии, которая произошла. А пока готовятся законы, в Украине подрастают дети, которые умеют работать на уровне с дорослыми. Так. вот Так І так. Да. так ти спеціаліст уже широкого профіля. Угу. Що допомагаєш бабушки ну, таскаю. З самого приїзду під час канікул та на вихідних Даніл приїздить до бабусі та допомагає. Як може. Часто пригадує, яким був їх будинок до війни. Красивим, нормальним. Де тобі більше всього нравилось в домі знаходитися? В зале. У нас в зале э, этот, собака большая на кресле сидела uh -huh. в углу. Там был телевизор, вот посредине телевизор. Углу. То есть и забор развалял, да, это сейчас уже соседи это, помогли это не забор, да. Тут забора нет, это фасад был. Uh -huh. Это окна uh -huh. на улице uh -huh. выходили. Uh -huh. Вот это... Вот это этот гипсоблок, вот это все все вылетело. Вот так вы этот забор на... еще равняли. я смотрю. И это мне выровняли, это со... люди помогли, соседи uh -huh. помогли. Калитку uh -huh. вывернула. Это совсем забор, он видите, uh -huh. он разбитый вывернула. Вот это была моя, вот это что трошка осталось, вот это моя спальня, где была. Uh -huh. Вот этот здесь коридорчик был, вот это кухня, вот это все что, этот самый. Стенку торкнула, она вся завалилась. Історія родини Даніла така ж проста, як і у багатьох у Донецькій та Луганській області, Слов'янську та, зокрема, по вулиці Воронезькій. Усе життя вони створювали комфорт для рідних та близьких, гарували над копійчиною, аби відбудувати не палац, ні куточок, де буде затишно онучкам та дітям. А потім прийшла війна. У 70 сімдесятим заложили фундамент. А тогда попозже уже трошки, в 78-м мы уже выставили дом постепенно, сразу тогда тоже жизнь такая была тяжелая. А в 2002-м у меня умер муж. Я уже дальше уже жила я с дочкой и с сыном. В 2012-м сына убили, сына тоже нет у меня. Осталось дочкой и двое внуков, но она без мужа. Нет, ну, вот это все вместе. Вот теперь, мы по идее, теперь должны мы... неподъемное просто ну, сделать. Все, задание. видите, видите, люди мне просто помогали. Когда вот это случилось, я 4 числа отсюда выехала, и то я, может, и здесь осталась, если бы за мной не пригнали такси. Меня пригнали, я выехала, а 5 вот это случилось. Сколько попаданий было в дом? Ой, вам такие снаряды покажу. А сколько уже их нету, этих осколков позабирали. Приезжали и ОБСЕ, и, и из Германии, и из Италии, какие из Чехии. Кого здесь только не было фотографировано, а помощи никакой. Мы ходили, записали сначала райотдел, в, рай, этот, в нашем был городской ремонт. Потом все документы сдали, все это. Сказали, ждите, ждите, отдали в прокуратуру. Засняли руины, вот эти все сделали, отдали. А потом э, этот э, через некоторое время я приходил. А в Гарсполком писали мы тоже заявление, ЖКХ писали, как нам сказали все полностью писать. И, да. Мы это и на помощь писали, сказали, что должны оказать нам ну, первую помощь, по тысяче дать. Когда уже прошло время, мы начали обращаться. Все сдвигают плечами, улыбаются, нет. Последнее время пошла, сейчас у нас же беженцев много, а начали обращаться, говорю, как же нам же говорю быть мы, от руины, нигде жить нет. Я первое время этих соседей у меня не было, тоже их побило. Я временно жила у них во фле. Ни двери не закрыла, окна побитые были тоже все. Временно жила у них. А потом мы уже сняли квартиру. Они вернулись сюда жить. А мы пока руины убирала, а то с утра до вечера здесь. Люди помогали мне. Кто за деньги, кто без денег, кто как помогала. Ну, в общем, видно, что мы уже тут от... убрали кое-что. Может, сарайцы, мы вот погреб что-то сделали. Но погреб трошку то сделали. Думаю, може, фігельокстроє, може, дім государствам, що то да, ну, мене ніж. Тисячу пенсію полотить, 600, ну, двоє дітей в школу ходять. Домашні тварини, кури та кролі розбіглися чи погоріли. Вцілілі речі розтягли мародери. за розбирання завалів та розчистку фундамента, пенсіонерці довелось платити чи самотужки шукати людей, готових допомогти просто за їжу. Ці місяці після 5 липня випробували усю родину на міцність. І наскільки вистачить отих духовних та фізичних фізичних сил Катерина Васильівна не знає, але тримається. Адже мріє, щоб її онук грався на теплому килимі в наново відбудованій залі з куточком для маленького Данила та затишним кріслом для в'язання. Також мрію підтримує у серці і сусідка Катерини Васильівни Ольга Григорівна. Один саман чорний стояв страшний і більше нічого не було. Поворовали багато, да, у вас, потом мабуть? Так да кто знал, вы знаете, или поворовали, или оно поразлеталось, или погорело, конечно, богато, все, все, все сгорело, не было ничего, ни мебели, ничего не было, все сгорело. А на чем вы сейчас готовите? На чем сидите? На я, чем спите? Я Вижу людей там. Людей переночувала, та й прийшла сюди опять. Щоранку Ольга Григорівна приходить, аби стежити за процесом будівництва нового будинка. Чергує тут родина і вночі, адже про крадіжки будівельних матеріалів частенько розповідають усі сусіди. Тому пильність і контроль потрібні постійно. Тим більше, що і поради потрібні. Син будує домівку для усієї родини і бажання кожного потрібно врахувати. А ще вписатися у бюджет. Адже для будівництва довелось брати чимали Кредит, коли та як родина позбудеться багатотисячного тягаря, поки не знають. У мене нічого немає, сина без квартири і я без нічого залишилася. Так що, як кажуть, в суду узяв та й тягнемося. Скільки ж це суда? Я не спрашувала. Ну, много денег уходить кожен день. Звісно, много. Зараз все дорогое такое. А помощи же никакой никто не, даже государство ни копейки не дало. То есть вы все вкладываете сейчас в ремонт, а живете за что? Одежда, еда? Вот это мою, на мне все соседи, соседи, люди дали. Живу тоже в людей. Проблемы у всех этих людей в влади, але на нашвидкое вырешение проблем сподіватися в край сложно, работы чимало. Первочердная задача сейчас попробовать перекрыть или восстановить то, что еще можно, то есть частично разрушенное. Поэтому вот эта вся помощь строительная, она направляется прежде всего туда, потому что складывать просто шифер и рубероид про запас на зиму, ну не имеет смысла. Я хочу успокоить наших людей, что что та помощь строительными материалами, которая идет, она не будет прекращена. И на весну мы заново, ну, она вновь будет приходить. И когда мы сумеем, ну, скажем так, купировать, ликвидировать последствия частичного разрушения, то тогда уже, ну, и как бы все пойдет на восстановление того жилья, которое было полностью разрушено, ну, с нуля. С нуля. То есть надежды у людей нет, им надо ждать только результат в каких-то каких проектов. Нет, надежда, надежда у людей должна быть, и э, эта надежда ни в коем случае не будет не подорвана ни как со стороны правительства так и со стороны ну скажем так э -э исполнительной власти, которая должна координировать эту деятельность и доносить для людей. Поэтому, еще раз говорю, есть несколько вариантов, в том числе, как и адресная компенсация этим людям будет выплачена, так и возможности, я же говорю, мы сейчас готовим программы для участия с международными донорами по строительству ну, коттеджных поселков или, ну, или вот таких коттеджей отдельно вот, для людей. Мало того, вот сейчас я же говорю, рассматривается и начала одна из общественных организаций строительства домов по индивидуальным проектам но ну, это такой быстрой сборки вот уже у них есть ну я был там во всяком случае присутствовал там где идет строительство двух домов то вот такой проект мы тоже будем поддерживать и выводить его ну из рамок одной общественной организации на государственный уровень сейчас вот время такое что надо надо пережить попробовать эту зиму то есть по, по ну у знакомых у друзей у родственников то есть ну там где можно эту зиму пережить потому что на самом деле в зиму ну вряд ли мы начнем сейчас строительство вполне возможно до нового года пойдет уже адресная компенсация вот та которая от 5 до 150 тысяч гривен и это тоже позволит уже как-то ну то ли приступить к началу строительства то ли во всяком случае попытаться пережить эту зиму ну а весной я так думаю это будет новый новый виток и как бы, я я думаю так в 2015-м вот те все последствия, которые пережил Славянск, будут ликвидированы. У свити сказано, охочеться сподівати, що обіцянки справдяться. и для Олени ее власна біда стане історією, але не у усього життя. Потому що куда не пойдешь, вся помощь оказывается в к Там тоже люди позрадали. Я знаю, что не мы одни. Но если мы будем сидеть и молчать, нас вообще тогда никто не увидит и не услышит. Потому что за, за все время никто ничего не... Пойдешь за гуманитарной помощью, за продуктовой, только беженцам. Пойдешь за этим самым, дайте нам шифер. Зачем? Я понимаю, нам нечего здесь крыть. Но за зиму можно что-то собрать. Брать, вот ми в надежде на те, що за зиму може хтось щось дасть із городских властей, із волонтерів, може які предпринимателі, хтось там брівна, хто-то ми не сложа руки, ми теж ходімо бігаємо, ми добиваємося, ми даємо. Ну поки пройшли навіть вибори. Ми сподівалися на вибори, ні, нічого. Так і живе уся вулиця Воронезька. Хтось відбувся заміною вікон, хтось викладав частини стіни, хтось відбудовує погреби та окремі кімнати, а комусь навіть зачепитися нема за що. Залишился лишь фундамент. І ось що найдивніше: усі ці люди не склали руки, вони не лягли на лавицю у бажанні померти. Вони щодня тяжко працюють. Ольга Григорівна підносить сину інструменти. Маленький Данил допомагає бабусі накривати фундамент від дощу. Світлана із родиною намагаються утеплити до зими свої 9 квадратних метрів помешкання. Олена із родиною щовихідних повертаються на руїни дому, аби розчистити майданчик для нового помешкання. Усі вони навчилися економити на всьому. абы только вылезти из огромной ямы под названием так такое жизнь людей, которые не хотят помирать. Очень тяжело, очень тяжело достучаться до каждого человека, который, который мог бы как-то помочь. Ходишь, просишь. Ну, то есть утром встала и вперед yeah, по новым адресам? Да. Да? да, и вперед по новым адресам, по новым инстанциям, по которым только можно и по старым. Ходишь, напоминаешь о себе, yeah. может где-то кто-то забыл, может кто-то где-то вспомнит еще раз о тебе. И так каждый день начинается, каждое утро, чтобы, может, где-то какая-то помощь, может, где-то кто-то услышит нас, поможет. Мы готовы вкалывать физически, где-то что-то будем простить, какую-то материальную помощь, ну, чтобы хотя бы кто-то обратил на нас внимание. Надо военным помогать же, мы это понимаем. Понимаем, что вся страна в беде. Я не, не бегаю так, не настаиваю, не, но думаю, ну может со временем, может что-то где-то. А хочется, вы знаете, свой фигелек отстроить, сарай как куда складывать. Ну ты, я смотрю, улыбчивый, помогаешь бабушке, значит дом будете строить? Угу. Да? Да. И каким он будет? Красивым, то же самое. Таким же точно, как угу. и был? Понятно. Ну а чего бы тебе больше всего сейчас хотелось? doma